Всем привет, дорогие друзья! У нас фиш-дом, 10-й заключительный уровень у данной задачи. Уровень очень сложный. Давайте поиграем. Ура! Мы это закончили, мы это сделали. Сейчас увидим, какой бонус нам даст Герман. Целых 6 часов без лимита и множество разных бустеров по одному. Вот и все. Мы справились с заданием. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.